This is part of a big US program that is actually an international program. Alec Ross, who worked for Secretary Clinton in the first Obama administration, uh, was really he was in charge of innovation he's the guy who really pushed this to get the state department involved in not just supporting civil society but helping civil society understand how they can be effective and Alec Ross головний радник з питань інновацій при офісі Хілери Клінтон в першій адміністрації Барака Обама він не тільки просував ідею підтримки громадянського суспільства Але й просували ідею тому, щоб озброїти громадянське суспільство найновітніми цифровими технологіями, щоб підвищити продуктивність їх діяльності. І мені дуже призаравні фронта демонстрейтієм франтбайти демонстрейт і за кардіналпринципол в democracy. Я не знаю, хто ті люди, демонстранти, що протестують тут, але е, право на протест, право на демонстрацію є одних засадничих прав де, е, демократичних прав. Ми повіділи нацистам. Ми і свіді України в родини, так називаємо вояки Бунупа. таких таких масштабних бойових дій. Американська солобойська намагається привнести роздор в наші люди. Весь протест организацию кровавых валюты в интернете. Они обучают шумноводы юных так называемых блогеров, которые будут готовить почву для организации массовых беспорядков, для организации наборов в нашей стране. Ничего хорошего, американские пособники, юные и окрепшие умы, не смогут привнести в массы. Мы должны загибить позором данную я крепшую молодежь, которая поддалась. Возможно, с длинным зеленым долларом пошла, а возможно, в связи с своим недоразвитом. Мы говорим, Донецкая республика, Донецкий регион, что у нас на родине не пройдут эти штучки, которые прошли у них в Ливии, которые сейчас проходят в Сирии. Мы не Да, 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 да. Да. Давай, да. заходим, заходим, заходим. Ну, Или это, вы ну, стоите, а смотрите? смотрите. На самом митинге они говорили, что надо деклинировать молодежь, конечно, которая да, ну, идет на американские да. расходы, а также, за я за так я больше ничего не хочу. Ну да сейчас они реально там. Вам программку дать? Нам не дать программку. У нас своя программа. Вы хотите, очень присутствовать позже? Да мы присутствуем и не не Почему-то ваша организация, убедились? когда это проходило в библиотеке, нет, не, не пришла и не было никаких может, таких какая профанаций. Какая? Тут какая вы пришли. Ну вот кто вы пришли? Кто вы? вы не знаете, кто. Вы не знаете, кто вы. Вы, вы, повелись, вы, да, что вы не знаете, никого никого вы, вы, вы не знаете вы. Видите, как много. нас у нас, нас тепло встретили. Ну, да. Угу. Что? А, а тут темная лошадка. А вы Интернет. пожалуйста, вы журналисты. хорошо, что вы журналисты. А вы кто? А мы народ. Украина. А как вас зовут конкретно? А, а давайте а а нет, а вы предатель. Всех снимаем. А вы его предатель.